le crambosi la mande hashande le bosopra ya roskimana groshi la mazoba. You know the Bible says he that prays in tongue edifies himself. Знаете, Библия говорит, что тот, кто молится на языках, назидает самого себя. He that prays in tongues strengthens himself. Те, которые молятся на языках, усиливают самого себя. Many times people are weak. И часто люди ослабевают. You don't just keep quiet when you are weak. И когда ты слабеешь, тебе не надо просто молчать. You fight the weakness with prayer. Сражаешься с этой слабостью своей молитвой. The most powerful way to pray is to pray in the spirit. И один из самых мощных методов молитвы – это молитва Духом. The most effective praying is praying in the spirit. Наиболее эффективная молитва – это молитва Духом. Because it's the spirit that understands the things of the spirit. Потому что Дух понимает духовные вещи. Many times we try to pray in our local languages, but we are very limited. И иногда мы пытаемся молиться своим собственным языком, но в таком случае мы ограничены. Because we don't even understand where the problem is coming from. Потому что мы даже сами не осознаем, откуда приходят проблемы. But when you engage the spirit, но когда вы поднимаетесь в Дух, then there's a spirit to spirit connection. Тогда получается, Дух общается с Духом. And it deals with whatever the situation is. И они разбираются, в чем на самом деле проблема. When you pray in tongues, you build up your faith. Когда вы молитесь Духом, вы строите свою веру. Building up your most holy faith by praying in tongues. Вы строите свою наиболее святую веру, молясь на иных языках. When you pray in tongues, it's like you recharge a dying battery. Когда вы молитесь на языках, это как будто бы вы заряжаете севшую батарею. When a battery dies, you can't move the car. Когда, can't start the car. Когда батарея севшая, вы не сможете автомобиль завести. Until you recharge it. До тех пор, пока не зарядите заново батарею. Many times we just give out and give out without taking in. И зачастую мы отдаем, отдаем, ничего не получая. So for 5 minutes, I want everybody to just keep your hands up. И поэтому на следующих 5 минут давайте все поднимем свои руки. Let's defeat some devils now. Давайте победим некоторых бесов сейчас. Your house, your job, your business. Ваши работы, ваши дома, ваш бизнес. Just open your mouth and begin to pray in the spirit. Открывайте свои уста и молитесь Духом. Pray in the spirit. Молитесь, молитесь Духом. О шантари баба камбо собра робра шанта лимомбо ромбраеге еще грикос комбрахай робра кибра камо самбра лебо ебранда сука шика бонда хая зепромго тонде леле бахаше гос ебра канта лима бахондо робра сигба Zekaria Mashanta Libangohoa Rombra Kashekeribos Ombra Lega Robra Ne Eshengeribos Zebrongo Donge La Mahara Rombras Kelebron de Shanga Orambre Keshengrikots Cobrande La Boga Zebrando Jekrabasata Jekarabangos Zebrando Zeparagol El Liba Robra Katande Ebra boko shantalaba Zebronde ha shandre boska Zeprande ka shengari bongo Robraske ndali kama shantali bakota Ebro kondali bamba robra kida mo shantele lebo Shakambo robro kondo rombra katandele lebo Rima mama katondele leba ruba katela ma Ebro do shika bahara katebo Zeprando era madotes Ushengara mana makoboro bongiriaba Zeprando abakule bos quebrande Zeprando comenzando roro Zepranda que le borro brale Zepranga tundele le borro brakantele boa Ibro contara la mama kato Zeprande kashakata marro brakantele le borro Je prangati la mama ma copongre le bo Se prangi la mama ma modo go du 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 Je prangalu rambra cotongo l'ombra ya Je prangala mando ro bo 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 Je prangotondo ro bo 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 Je prangotombo l'ombra bo conto
Jepranga kanduro banduru nengru nengya. Sepranga shingriya madoka boa. Ebranga tandala ramango tongele demanga. Ebrongo sorongo, ingo sorongo, ingo sorongo, enga korongo, enga ria mama koko. Sepranga tulege, jepranga sulanga ramango toko. Ebro koto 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 koto. Ebraka tangala marobra ya. Ebraka shika. Lobrakima na magobro kontelebe. Zepramba somaraki bromo koshengrara. Zaparuke reba mahanta ribeba rombra kila babahara. Rombra bima mana marobra kushe. Zeprando konde kela barangi rebendo shika bala. Ebro kontala gia sobrado. Maria Makotongeliama. Yes, Lomakush Angrimando. Zaprando Arambre Kombalangres Tomba. Grina Mama Kotongrine de Makalo. Ribranga Suria Mama Mama Koprangetando. Zepranga Sura Baka Shantara Ravalo. Rima Mama Kokombra Kantangri Dombo Sengra Maya Yaya. Zeprango Dongombra Bongirina Mama Mama. Sembrambo gele mbrongo Orambi arara kamotske le baradaba Magadu hushingri amama Amama macha amacha Eze kacheze Ogoro ya napunala Eze binigwe Ogoro ya napunala Onye dikagi Onye dikagi Onye dikagi Onye dikagi Odi yonye dikagi Ana mabongi bia Ana masigi bia Bia, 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 bia Hori amba kotondoro Werike gi bia Chupwe kwensu, chupwe kwensu, chupwe kwensu Jibrango tonga li mama kotande Keche yo, eke mi obuna ha Jesus Eke mi obuna ha Jesus Nandu onyo wola noneba Jesus, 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 Eba ni len nam dosye Goriya makotaya Gosi kegi na Atra mi hui kegi ogo Iya kowa Ike yi gachike ni len Ike yi kakicho kwa hoya Ike yi kakicho kwa handa Ike yi kaya kwa Ike yi kaya oria ni len Oria ni len eba O tem ha wutufwa ha jesu Yebra makote Oh ya mahaya Oh ya nile noraba Jesus siwuro Komo ki kurawa ho Komo ki were biendo Ake kwensu Awa chiengi na Na ha Jesus Wende shikamando kato Brangatange le brombo Bia, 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 mama, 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 Ebule mahagelu Ebuda maham kemo Igari elu muwana abwa da woy hembo Abu momenjo Come on, obu obye bere gine here maka Ekelem gin namo Ekelem gin namo Ekelem gin namo Ekelem gin namo Sisi uwarra muna Ziwa na wugidu meke Ziwa ni terem umana Ziwa o chineke Nabo mwage Zebra mongo hoshi Zekari ama gotada Kumale pruma sanala peko Naba preto nal Ah, come on, come on, come on, come on, Mariana Sanda Lebonda Saka Robrande Sandahai
Monadesh. Zebrando Zakataka. Zebrandong Elabosa. Rambrakita Monda Librado Katuka. Rombrandeya Hashangapusa. Zebrando Jekaha. Zebrando Handegila Mundagas. Come and nephew and open fatale. Sin and every feed the life of soul, Lord. Come and Lord. Sin and brief on an open fire. Can nephew the life and open land. Sin and woman nephew from prison open fire. Amen. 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 Father, we thank you. Аминь, Отец, мы благодарим Тебя. We give you praise. И воздаем Тебе славу. Let your name alone be glorified. Пусть имя Твое будет прославлено. Thank you for the Holy Spirit. Спасибо Тебе за Дух Святой. Holy Spirit, please take control. Дух Святой, возьми контроль. Fill the atmosphere with the presence of God. Наполни эту атмосферу присутствием Божьим. Holy Spirit, Дух Святой. You are the presence of God. Ты являешься присутствием Божьим. Fill us. Наполни нас. Fill us. Наполни нас. Bless us. Благослови нас. I take authority over every power of the devil. Я беру власть над всякой силой дьявольской. I secure the atmosphere. Я защищаю эту атмосферу. I secure the environment. Я защищаю это окружение. By the power of the Holy Spirit. Силою Духа Святого. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. And everybody shout amen. И все громко скажите аминь. Let's give the Lord praise. Давайте подарим Господу славу. Give the Lord praise. Воздавайте Богу славу. Иисус, Thou Son of David, Сын Давида, have mercy on me. Помилуй меня. Wow, such a presence. Такое присутствие. Thank you for your presence. Спасибо за твое присутствие. We worship your presence. Мы поклоняемся твоему присутствию. Bless the service. Благослови это служение. I receive unction. Я принимаю помазание. And utterance. И принимаю благоухание. Touch your children. Прикасайся к твоим людям. I curse every sickness. Я проклинаю всякую болезнь. I rebuke every demon in this place. Я запрещаю всякому бесу на этом месте. Every torment I command it to stop. Всякий дух, который приносил беспокойство, я приказываю остановиться, и всякое колдовство да будет остановлено. Я связываю все это во имя Иисуса. Всякий заговор против детей Божьих я разрушаю.
Все то, что было связано, я развязываю. I loose the blessings of God's people. Я высвобождаю благословение для Божьего народа. I loose your destiny. Я высвобождаю твою судьбу. I rebuke every evil power. Я запрещаю всякой силе зла. In the name of Jesus Christ. Во имя Иисуса Христа. Let your mind be free and be loose. Пусть ваш разум будет свободен. By the blood of Jesus. Кровью Иисуса. I rebuke that fear. Я запрещаю всякому страху. I say, fear, go. Я говорю, страх, уйди. I rebuke weakness. Я запрещаю слабости. Let strength come from Jehovah. Пусть от Иеговы придет сила. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Grant your children uncommon favor. И пусть благоволение будет в ваших детях. Uncommon wisdom. Пусть необычная мудрость придет. Uncommon understanding. Необычное понимание придет. Increase them. Размножь их. Favor them. Благоволение пусть будет с ними. Honor them. Почтение пусть будет с ними. Empower them. Надели их силой. Make them indestructible. И пусть всякие нужды, которые разрушали их, будут отвечены. Grant them the grace that only God can give. Дай им ту благодать, которую только Бог может дать. We attack every attack against their lives. Мы выступаем против всяких атак в их жизни. We attack every attack. Мы атакуем всякую атаку. We disband the gathering of the wicked. И мы высвобождаем всех тех, кто попал под зависимость от нечестия. We command conspiracies to be destroyed. Мы повелеваем всякому заговору быть разрушенным. Let diviners against their destinies be made mad. Пусть все, что выступает против нашей судьбы, будет Let the разрушено. Wickedness of the wicked come to an end. Пусть нечестие нечестивых закончится. I decree, я провозглашаю, that the rod of the wicked, я провозглашаю, что жезл нечестивых shall not rest on the lot of the righteous, не будет никогда высвобожден над праведников. No weapon formed against God's children shall prosper. И никакое оружие, сделанное против Божьих детей, не будет and успешным. And every evil that has arisen against your children, we destroy now by the power of the Holy Spirit. И всякое зло, которое поднимается на народ Божий, мы разрушаем сейчас Духом Божьим. I rebuke the spirit of divorce. Я запрещаю духу разводов. I rebuke the spirit of separation. Я запрещаю духу разделения. I destroy the yoke of untimely death. Я разрушаю дух преждевременной смерти. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. I break the power of delay. Я разрушаю силу опоздания. Let every stronghold of delay be destroyed. Пусть всякие твердыни опоздания, задержки будут Let разрушены. Your people experience a new thing. Пусть народ твой переживет новые вещи. Let all things pass away. Пусть все старое пройдет. Let them experience breakthroughs and miracles and prosperity. Пусть происходит прорыв и чудо и процветание. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Oh, we thank you, Lord. О, мы благодарим тебя, Господь. We give you praise. Мы воздаем тебе славу. I rebuke. I rebuke. Я запрещаю. I rebuke. Я запрещаю. I destroy. И разрушаю. Hey, Akuma Sakra Montalaya. Ebrondokachena Mahasaya. I destroy every barrier. Я разрушаю всякие барьеры. I destroy every barrier, every limitation. Я разрушаю всякие ограничения и барьеры. I bring a look under, I command to open doors sealed by the devil. И я провозглашаю двери открытыми, которые были запечатаны дьяволом. Hey, I'm a Santa La Mahaya. Robra Deka Santa Ravaya. Ha ha. There are doors. I see doors. Есть двери. Я вижу эти двери. I see doors. Я вижу двери. But these doors are not open. Но эти двери не открыты. But as we pray now, и когда мы молимся сейчас, the powers holding the doors will let it go. Сила, которая удерживала эти двери, отпустит их. There are powers always holding on to something that belongs to us. Есть силы, которые удерживают очень многое из того, что принадлежит нам. If we don't confront them,
Если мы не будем их конфронтировать, выступать против, они будут удерживать и дальше. When I say confront, что я имею в виду конфронтировать? I don't mean weak confrontation. Я не имею в виду слабенькая конфронтация. I'm talking about the divine strength. Я говорю божественная сила. Ending some things that have been going on in your life. Чтобы закончить некоторые вещи, через которые ты проходил в жизни. As we were praying, I saw doors. И когда мы молились, я видел эти двери. But they were not open. Но они не открыты. God will not open the door for you. Бог не будет эти двери открывать для тебя. He has given you the power to open it. Он дал тебе силу, чтобы открыть эти двери. The keys are in your hand. Ключи в твоих руках. You can put the key in your pocket. Ты можешь положить этот ключ в карман. And keep praying. И продолжать молиться. Or или же you take the key and open it, ты берешь ключи, открываешь их and enter. И входишь. We're gonna pray serious prayer now. Мы будем молиться серьезной молитвой сейчас. Say after me, every power. Скажи вместе со мной, всякая сила. Shout it, every power. Громко скажи, всякая сила. From the camp of the wicked. Из лагеря врага. Refusing for my doors to open. Которые удерживают мою дверь. Every power. Всякая сила. From the kingdom of darkness. От царя тьмы. Every power. Всякая сила. From witchcraft. От колдовства. From ancestral powers. От заклинателей. From marine spirits. От водных бесов. From Jezebel. От Иезавели. I don't care where you come from. Неважно, откуда бы она ни пришла. I command every door you have shut to open. Я повелеваю всякой закрытой двери открыться. Open. Открывайся. Open. Открывайся. Open. Открывайся. Open. Открывайся. Open. Открывайся. Shout it open. Закричи, она открыта. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Open. Открыта. Open. Открыта. Open. Открыта. The Bible says, "Behold, I've given you power." Библия говорит: смотрите, я дал вам власть. What are you doing with the power He has given you? Что вы делаете с той властью, которую вам дана? Use the power. Используйте силу. In my name. В Его имя. And you will see the kingdom of darkness come tumbling down right in front of you. И вы увидите, как царство нечестия будет разрушено перед вами. Do no longer be silent. Не удерживайтесь больше и не молчите. Pray. Молитесь. In the morning, pray. Молитесь утром. In the afternoon, pray. После обеда молитесь. Nighttime, pray. Вечером молитесь. The power is in your mouth. Потому что сила в ваших устах. And as you release the word, и когда вы высвобождаете my слова, angels will go into, мои ангелы пойдут с вами, to walk on your behalf. Чтобы служить вам. Do not be lazy. Не ленитесь. Do not be complaining. Не ропщите. Do something. Делайте что-то. And trust God. И доверьтесь Богу. Do something. Делайте что-то. And believe God. И верьте Богу. Is there anybody here in this room that believes God tonight? Есть ли здесь кто-то, кто верит Богу? Then shout, I believe. Тогда закричи, я верю. Say, devil. Скажи, дьявол. I'm not afraid. Я не боюсь. I believe God. Я верю Богу. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. There are some lines. Some lines. Есть некоторые линии. In the spirit. В духе. That the devil has said he will never cross. Которые дьявол сказал, ты никогда эту черту не переступишь. Financial lines. Это может быть черта финансовая. Academic lines. Академическая черта. Creative lines. Творческая черта. Growth. Черта роста. The devil says you can't cross this line. И дьявол сказал, ты никогда не переступишь за это. Some businesses.
некоторые бизнесы. There's a line you always get to and you plateau. Есть такое, когда ты достигаешь этого плато, этой определенной черты. Your creativity stops at a certain realm. И твоя творческая деятельность останавливается на этом уровне. We're gonna pray. Мы будем молиться. Every line. Всякая черта. Every invisible line. Это невидимая черта. That Satan has drawn over my destiny. Которую дьявол провел на твоей судьбе. That says I will not cross. Который сказал, что ты ее не переступишь. Tonight. Сегодня. I will cross it. Ты переступишь ее. I break down every satanic barrier. Я разрушаю все дьявольские барьеры. In my mind. В моем сознании. In my spirit. В моем духе. Say, I break. Говорите, я разрушаю. Every limitation. Всякое ограничение. Spiritual limitation. Духовное ограничение. Financial limitation. Финансовые ограничения. Mental limitation. Ограничения в разуме. I release your mind to function. Я высвобождаю ваш разум, чтобы функционировал. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Do you know that Adam had an incredible mind? Вы знаете, что у Адама была удивительная способность разума. He named all the animals. Он назвал всех животных. He didn't think. Он даже не думал над этим. He kept coming. У него так появлялось сразу. Ideas will begin to come to you like never before. Идеи будут приходить вам как никогда раньше. You don't need money, you need ideas. Вам не нужны деньги, вам нужны идеи. And what the devil does is to stop ideas from flowing. И дьявол старается эти идеи прекратить, чтобы они не поступали в ваш разум. The moment the devil's power is broken. И в тот момент, когда сила дьявола будет разрушена. And is no longer able to stop the flow of ideas into your mind. И он больше не сможет остановить поток идей. You will see supernatural breakthrough like you've never seen before. Сверхъестественный прорыв, который никогда не было раньше. Tonight. Сегодня. May God flood your mind with ideas, godly ideas. Бог наполнит потоком своих идей ваш разум. Oh, I said, may God flood your minds with supernatural ideas. Я говорю, пусть Бог наполнит потоком своих идей ваш разум. Ideas to change nations. Идеи, чтобы изменить нации. Ideas to change your financial state. Идеи, чтобы изменить ваше финансовое положение. Ideas to make your marriage work. Идеи, чтобы ваш брак снова заработал. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. There is a battle of the mind. Есть борьба в разуме. When you win the battle in the mind, you win the battle in the spirit. И когда ты выиграешь борьбу в разуме, ты выиграешь борьбу в духе. Because the mind is the devil's realm. Потому что разум — это площадка, где происходит борьба с дьяволом. The mind is where the devil lives. Потому что сознание — это то, где живет дьявол. The spirit is where the Holy Ghost lives. А дух — это то, где мы живем и Дух Святой где находится. So he holds your mind so you don't get into the spirit. Он удерживает твое сознание, чтобы ты не прошел в духовную сферу. Or he causes your mind to be wandering. И он посеет смуту в твоем разуме. You cannot focus, you cannot concentrate. Ты не можешь сконцентрироваться, сфокусироваться. He makes your mind to be weary. Он заставляет твой разум чувствовать усталость. I rebuke every weariness. И я запрещаю всякую усталость. I destroy the spirit of confusion. Я разрушаю этот дух сомнения. And tonight I release you. И сегодня высвобождаю вас. By the spirit of God. В Дух Божий. By the Spirit of God. Духом Божьим. I release your mind. Я высвобождаю ваш разум. I release your mind. Высвобождаю разум. Уанакина муша. Witchcraft activities are in the mind. Потому что колдовская вся активность в сознании. When the devil grabs your mind, he grabs you. Когда дьявол побеждает твой разум, он побеждает тебя. But now, in the name of Но Jesus, сейчас, во имя I release Иисуса, your mind я высвобождаю ваш разум from the power of witchcraft. От силы колдовства. I release your mind я высвобождаю ваш разум from the power of sorcery. От духа силы заговорщика. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Somebody shout amen, amen, amen. Кто-нибудь закричите аминь, аминь, аминь. Ah. Hey.
This thing is a fight. Don't be weak. Это сражение. Тут нельзя быть слабым. You don't. The enemy wants to weary you. Потому что задача врага, чтобы истощить тебя. He wants to weaken your hand. Он хочет ослабить твои руки. When he weakens your hands, you can't fight. И когда ему удастся ослабить твои руки, ты уже не можешь сражаться. And when you can't fight, it's a matter of time. The enemy will eat you. А когда ты уже не можешь сражаться, то это всего лишь вопрос времени, когда твой враг пожрет тебя. You can't keep quiet. Ты не можешь молчать. You must keep fighting with your mouth. Нужно продолжать сражаться своими устами. Whether it makes sense or not. Приносит ли это какую-то логику или нет? He has given us the land, but we got to fight to get it. Он дал нам землю, но необходимо сражаться, чтобы войти туда. Nothing comes to you. Ничто не приходит само собой. Because you deserve it. Потому что ты заслужил это. No. Нет. It comes to you because you fight for it. Ты получаешь это только потому, что сражаешься за это. Every God's child must be a fighter. Каждое дитё Божье должно быть воином. He's an expert at raising warriors. Потому что следующая часть у Бога — это поднять воинов. One of the reasons why he said David is a man after my heart is not just because he can worship. Почему он сказал, что Давид был мужем по сердцу его? Не потому, что Давид поклонялся. David knew how to engage him in his battles. Давид знал, как проводить войны, битвы. May God give you the grace. Пусть Бог даст вам благодать. To learn how to engage God. Научиться, как достигнуть Бога. To get him to fight for you. Чтобы он сражался за вас. When God fights for you. Когда Бог за вас сражается. You will never lose. Вы никогда не проиграете. Goliath came in the name of his gods. Голиаф пришел во имя своих богов. David said. Давид сказал. You've come to me. Ты вышел против меня. With your strength and your power. Силой своей мощью. With your God. С твоими богами. I come to you. Но я вышел против тебя. In the name. Во имя. Of the Most High God. Всевышнего Бога. He engaged God. Он призвал Бога. And God gave him the victory. Привлек Бога, и Бог дал May ему победу. God walk through you. Пусть Бог сделает с тобой. So that you get victories after victories. То, чтобы ты получал победу за победой. Victories after victories. Победа за победой. Victories after victory. Победа за победой. Victories after victory. Победа за победой. May your strength not go down. Пусть твоя сила не уменьшается. Oh! May your strength not go down. Пусть твоя сила не уменьшается. There is an onslaught from the pit of hell. Есть силы из преисподней. To slow down your prayers. Чтобы замедлить твои молитвы. Many of you now. И пусть сейчас you struggle to pray. Ты даже чувствуешь, как тяжело молиться. The devil doesn't have short-term plans, he has long-term plans. У дьявола не краткосрочные планы, у него долгосрочные планы. He starts first by cutting your time of prayer. Он начинает с того, что атакует твое время молитвы. Not just time of prayer, fervency in praying. Не просто молитвенное время, но постоянство в молитве. If your prayer lacks fervency, it's weak. Если постоянство твоей молитвы уменьшается, это приносит слабость. That's what the Bible says. Вот почему Библия говорит, effectual, fervent prayer. Что только усиленная молитва праведна. Prayer must be effectual. Молитва должна быть усиленной. It must be fervent. Она должна быть эффективной. To be effective. Она должна быть постоянной, чтобы быть эффективной. Effectual. Эффективность. Fervent. Постоянство. Effectual. Эффективность fervent. И постоянство. For the prayer to break in through darkness. Чтобы эта молитва могла провести тебя через время like a missile. Тьмы. Как ракета. It must be strong. Она должна быть мощной. Effective and factual. Она должна быть эффективной, постоянной. You don't mumble weak prayers and expect the devil to come down. Никакая слабая молитва не позволит победить дьявола. He's a strong man. Нужно быть сильным. We have the power. У нас есть сила. But it's useless if we don't use it. Но она бесполезна, если мы ею не пользуемся. I have AK-47. I have AK-47. Допустим, у меня AK-47. Power bullets inside. Мощный автомат с пулями заряжен. But I just keep polishing it. Но я его полирую. Polishing my gun. Полирую свое оружие. You don't polish your gun. Вы не должны его полировать. You shoot it. Вы с него нужно стрелять. Tell seven people shoot it. Потому что некоторые люди стреляют из них.
Tell seven people, shoot it. Вы скажи нескольким людям, стреляй с него. Look at me. Look at me. Посмотрите на меня. Look at me. Смотрите сюда. Look at me. Смотрите сюда. Tell seven people. Скажите семи людям. Look at me. Посмотрите на меня. Look at me. Посмотрите сейчас на меня. Нет, смотрите на меня. Shoot it. Стреляй! Вот так сделал. Shoot the devil down. Застрели дьявола. I say shoot the devil down. Я говорю, застрели дьявола. Hallelujah. Hallelujah. Shoot him down. Застрели его. We bring him down tonight. Мы побеждаем его сегодня. Amen. Аминь. Ola bashega haya. Zobrandegesh. The weak, the church must not be weak. Церковь не может оставаться слабой. A weak church. Слабая церковь. Is a useless church. Бесполезная церковь. How do you know you're weak? Как ты знаешь, слаб ли ты? When prayer is so difficult. Когда молиться тяжело. Prayer should flow. Молитва должна протекать через тебя. Don't let the flow of prayer stop in your spirit. Не позволь потоку молитв остановиться в твоем духе. Oh my God, I said, don't let the flow. О Боже, я же говорю, of prayer не позволь молитвенному stop. Духу остановиться. Don't let the flow of prayer stop in your spirit. Пусть этот поток не остановится в твоем духе. Let your spirit be a channel. Пусть твой дух будет каналом. You come on and hear us sing and hear my dosko. You pray until you sleep off. Молись, пока не уснешь. You wake up praying. Просыпаешься и уже чувствуешь, ты молишься. You go through the day praying. Проходишь день с молитвой. Hallelujah. Hallelujah. I pray, я молюсь, that God will infuse you, чтобы Бог снабдил тебя, with the spirit of intercession, духом ходатайства, that God will infuse in your spirit, чтобы Бог наделил твой дух, the spirit of supplication, духом сострадания, that God will infuse in your spirit, чтобы Бог наделил твой дух, strength, силой, to travail. Чтобы ты мог проходить испытания. Потому что есть испытания и страдания. Но тот, кто проходит через это. Есть такое состояние, когда ты молишься, молишься, молишься в духе, и ты замыкаешься в этом состоянии. That nothing else comes out but ничего не может пройти. Это как yeah. Когда ты не можешь сказать ничего. That's travail. Это молитва. That's a realm the devil will not let you get to. Это такая молитва, которую дьявол не хочет, чтобы допустить тебя к ней. When a woman in labor. Это как женщина мучается в родах. Begins to travail. В родах. Это подобная молитва. You know it's time for the baby to come. Потому что она знает, что время приходит ребенку появиться. That's what the Bible says. И потому Библия говорит, for as soon as Zion travail, как только был зачат Сион, it didn't say, as soon as Zion prayed, как только время было зачато быть Сиону, as soon as Zion travail,
И Сион прошел эти мучения, родовые муки. И произошли эти роды. Somebody shall travail. Кто-нибудь скажите, родовые муки. Say, Holy Spirit. Скажи, Дух Святой. Infuse in my spirit. Надели мой дух. The anointing. Помазанием. To travail. Пройти родовые муки. Say it again. Скажите еще раз. Infuse in my spirit. The anointing. To travail. Yeah. When you can travail. Когда ты можешь проходить это. You are gone. Ты пойдешь дальше. It doesn't matter how many people that want you dead, you can't die. И неважно, сколько бы людей не хотели, не желали твоей смерти, ты не умрешь. I sense that there's a need for us to just. Я говорю, что есть большая нужда в том. Just intercede. Чтобы мы ходатайствовали. Many of you have, you've not prayed deeply for a long time. Может быть, кто-то из вас вы долгое время не молились глубокой молитвой. You just say, Lord, good morning. Говорите, ну, доброе утро, Бог. Hallelujah. Hallelujah. I praise the Lord. I thank you for today. Благодарю тебя, Господь, за сегодня. And at night. И вечером. You say, oh, Holy Spirit, good night. Thank you. И говорите, ну все, спокойной ночи, Дух Святой, спасибо. Watch over me tonight. Храни Watch меня. Over me tonight. I commit my spirit to you. That's good, but it's not enough. Да, храни меня эту ночь и все такое. Это хорошо, но это не все. The first thing the devil does before he gets through is to seize your ability to pray. Первое, что дьявол старается сделать, чтобы победить тебя, украсть у тебя способность молиться. Once he cuts off the supply of prayer, he's got you. Обрезает вот этот нить молитвы, он заполучил тебя. Oh my God. О Боже. Everybody stand up just for 3 minutes. Давайте еще встанем все, буквально 3 минуты. Lift your 2 hands. Поднимите ваши обе руки. Hold somebody's hand as you lift them up. Возьмите, like возьмите друг друга за руки и держите руки вместе. Let your brother be lifted. Пусть таким образом мы поднимем рядом стоящего. Your hands will not come down again in the spirit. Это говорит о том, что в духе ваши руки, они не будут опущены. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Your hands will not come down. Ваши руки не будут опускаться. Mashantari Manu. Mashantari Manu. Shandakias, Iakashika Ravakas, Iakashika Baranda Katula. Hallelujah! Hallelujah! Listen, слушайте, listen, слушайте. Prayer, молитва, is not for some. Не для некоторых. Prayer is not for some Christians. Молитва не для некоторых только христиан. Prayer is for every Christian.
Молитва для каждого христианина. So you better learn to pray. Поэтому лучше научиться вам молиться. Stop being carried on the wings of other people's prayer. Перестаньте двигаться только на крыльях молитв других людей. You must pray. Вы должны молиться. Prayer with prayer. Молитвой и еще раз молитвой. You know, Holy Spirit. You know, when Peter was arrested. Знаете, когда Петр был арестован. The Bible did not say the prayer group prayed. В Библии не написано, что молитвенная группа молилась о нем. In the New Testament, in the book of Acts, there was no prayer group. В книге Деяний там не было тех молитвенных групп. Now we have prayer group. Сейчас у нас есть молитвенные группы. So the rest don't pray, only the prayer group. И получается, что все остальные не молятся, а только молитвенные группы молятся. The Bible said the church prayed. Библия говорит, церковь молилась. Men, women, young, old, rich, poor, red, white, black. Everybody, мужчины, женщины, молодые, старые, пожилые, красные, черные, белые, все молились. Есть сила в том, когда каждое дитё Божье вместе возносит свою молитву к Богу. И тогда бесы трепещут. Поэтому мы должны быть молитвенной церковью. Аминь. In these days of evil, и в эти злые дни the only way to overcome, одна лишь возможность победить is to be a person of prayer. Это быть личностью молитвенной. So prayer is for all. You must learn it. It's a must. Поэтому молитва для всех – это необходимость, и необходимо научиться молиться. When I was doing exams in my university, когда я был в университете, проходил экзамены, for you to get a degree in architecture, чтобы получить степень в архитектуре, there's a course you must pass. Нужно было пройти предмет. If you pass others and fail that one, you will never get a degree. Если ты другие прошел, но один не сдал, ты не получишь степень. That's what prayer is. И это является молитвой. For you to pass, для вас, чтобы сдать этот экзамен, you must win in prayer. Нужно, необходимо пройти и сдать предмет молитвы. Can somebody shout a big amen and sit down? Кто-нибудь может громко сказать «Аминь»? И после этого можно... That's a weak amen. Это было слабое. Аминь. Вы знаете, что аминь — это и есть выражение силы вашего духа. If your spirit is weak, если ваш дух слаб, you can't shout amen. Вы даже не сможете закричать аминь. You can't shout amen. Вы можете сказать аминь. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Amen! Shout it! Amen! Закричите аминь! You may be seated. Можете садиться. In Lagos, Nigeria. В Лагосе, в Нигерии. I have a friend. У меня есть друг. He's from North Korea. He's from North Korea. Он из Северной Кореи. He's a professor. Он профессор. So I asked him. Я спросил у него. Why is North Korea always bringing trouble? Почему Северная Корея постоянно доставляет проблемы и трудности? Why is North Korea always doing something? Почему Корея не занимается чем-то другим? И он сказал, Америка wants to chop North Korea. Хочет откусить Северную Корею. America wants to chop North Korea. Америка хочет откусить территорию Северной Кореи. If North Korea keep quiet, если бы Корея была тихой, America would chop it. Америка бы уже давно забрала ее.
And that's how the devil works. И таким образом дьявол работает. When you keep quiet, the devil will chop you. Когда ты будешь молчать, дьявол поглотит тебя. But when you become too hot for him to handle, he cannot touch you. Но когда ты станешь слишком жестким для него, тогда он не сможет к тебе прикасаться. I've never seen a fly that perches on hot plate. Я никогда не видел, чтобы муха садилась на горячую печку. Flies perch on cold plates. Мухи любят холодные печки. But when a fly comes on a plate that is hot, it dies. Как только муха сядет на горячую плиту, она умирает. For the next few minutes, I want to just show you something that God dropped in my spirit as we're praying. Несколько следующих минут хочу поделиться тем, что Бог дал мне, когда мы молились. 1 Samuel chapter 1. Первая книга Царств, первая глава. Verse 26. Стих 26. This is a story of a woman called Hannah. Это история про женщину, которую звали Анна. I love Hannah. Мне нравится Анна. Hannah was beaten and beaten and tormented and tormented. Анна была побиваема, побиваема и страдала, и страдала. Until she made up her mind. До тех пор, пока не встретилась. One thing about walking with God. Одна вещь, когда ты ходишь с Богом. Some things will never change until you make up your mind. Кое-что никогда не изменится, пока ты не примешь решение. Please don't let anything distract you. Just give me 30 minutes. Пусть ничто вас не отвлекает сейчас. Дайте мне еще буквально 30 минут. Distraction. Отвлечение. Is demonic. Это демоническая вещь. You see, the attention span of man is very important. Вы знаете, внимательный ум — это очень важная часть. For you to retain anything that you're hearing. Чтобы вам запомнить то, что вы слышите. You must give it 100% attention. Вы должны посвятить этому 100% вашего внимания. Have you noticed that some people in church they can't sit down still through any service? Заметили, есть люди в церкви, которые не могут прийти, сесть и отсидеть все служение. They must get up before the service ends. Им обязательно надо куда-то уйти до того, как служение закончится. There's a devil in them. Это бесы в них. Because when everybody's listening, потому что когда все слушают, and somebody just stands up, и вдруг кто-то поднимается, and begins to walk, начинает выходить, everybody's attention is и внимание людей рассеивается. You know, some pastors like to come late. Знаете, некоторые пасторы любят приходить позже. They wait until the preaching starts. Они ждут, пока не будет время уже проповедовать. Maybe not Russian pastors. Maybe not Russian pastors. Может, не русские пасторы это. But some pastors like to come late. Есть такие пасторы, которые любят приходить позже. The message is going on. И служение уже идет. And they walk in. И вдруг они заходят. The preacher is preaching. Проповедник проповедует. And they start shaking everybody. И они заходят в церковь, начинают здороваться со всеми. During service. Уже во время служения. Some preachers have very bad attitudes. Некоторые проповедники имеют очень плохие привычки. Number two. Второе. Singers. Певцы. You invite singers to your church to sing. Приглашаете певцов, чтобы у вас спели в церкви. Once they finish singing. И после того, как они закончили петь, they pack their load. Они упаковывают свой инструмент. In the middle of the service. Прямо в середине служения. And all of them begin to go. И начинают все выходить. No. When you come to my church to sing, you don't go. You sing. Не, когда в мою церковь приходят люди, вы не уходите после того, как спели. So there's need for 100% attention. Поэтому существует необходимость в 100% внимании. Because you cannot believe what you don't receive. Потому что ты не уверуешь в то, что ты не принял.
And when you don't believe in your spirit, и когда ты не веришь в своем духе, you hinder God from helping you. Ты препятствуешь Богу, чтобы Он помог тебе. So when you sit next to somebody who is always disturbing and breaking your concentration, change your seat. Поэтому, если ты сидишь рядом с кем-то, кто постоянно тебя отвлекает и мешает сконцентрироваться, пересядь куда-нибудь. Some people are talkative. Некоторые люди просто разговаривают постоянно. You sit next to them, they'll keep talking. Вы сидите с ними рядом, и они просто все время о чем-то говорят. Why they choose to do it in church, I don't know. Почему они решают это делать в церкви, я не понимаю. May nothing break your attention. Пусть ничто не нарушит вашего внимания. God demands 100% attention. Бог требует 100% внимания. The Bible says Hannah. И Библия говорит, что Анна. She said. Она сказала. Oh my Lord. О господин мой. She was talking to the prophet. Она говорила с пророком. As your soul lives. Да живет душа твоя, my Lord, господин мой. I am that woman, я та самая женщина, who stood by you here, которая здесь при тебе стояла praying to the Lord. И молилась Господу. For, четвертое. This child I prayed for, и об этом дитяте я молилась. And the Lord has granted и исполнил Господь мне my petition. Прошение мое. Знаете, это как огонь в моих костях. She carried her baby. Она принесла своего ребенка. And came to the prophet. И пришла к пророку. The prophet. That is practical. Practical, practical. Да, это как иллюстрация, как это происходит. You see, he has distracted us. Видите, как всех нас резко отвлек. He has broken the flow. Прямо вот был поток и остановился. The devil is a liar. Дьявол обманщик. Oh Lord, have mercy. О Господи, помилуй. You see, he was doing a good thing. Видите? He was doing a good thing. Он добрую вещь сделал. He was giving water to the pastors. Воду дал пасторам. Pastors are always a problem. А с пасторами всегда проблемы. Not the ordinary members. Не простые члены церкви. Nobody gives them water. Никто им там воду не раздает. During service. Во время служения. Only pastors. Только пасторам. Pastors come late. Пастора могут прийти попозже. Pastors drink water in the service. Пастора могут пить воду во время служения. Members come early. А члены церкви приходят раньше. They don't drink water. И воды не пьют. They don't. Lord, have mercy on pastors. Господи, помилуй пасторов. Pastors leave before the end of the service. Пасторы могут уйти до окончания служения. Members stay to the. А члены должны оставаться, пока не закончат благодать. May God bless members.
Пусть Бог благословит всех членов церкви. If you remember, clap for yourself. И члены церкви еще сами себе поаплодировали. Amen. Amen. So Hannah. И вот Анна. Oh Lord. Господи. She was a woman that suffered. Она была женщина страдавшая. I don't know if you've been there before. Я не знаю, или вы были в подобном. Where you're begging God for something. Когда вы умоляете Бога о чем-то. And God doesn't do it. А Бог ничего не делает. Anybody there? Был кто-то в такой ситуации? You've been there before? Были вы раньше в такой ситуации? You know, when I couldn't sleep. Знаете, были дни, когда я не мог спать. For a year and almost 8 months. Где-то год и 8 месяцев. I was begging God. Я умолял Бога. Give me sleep. Ну дай мне сон. No sleep. И никакого сна. Give me sleep. Прошу сон. 5 minutes. 5 минут. Hannah. И вот Анна. Desperately wanted a child. Она в отчаянности желала родить ребенка. Every Hebrew woman's dream is to have a son. Каждая еврейская женщина мечтала родить сына. Because they know. Потому что они знали. That the Messiah. Что Мессия. Will pass through somebody. Должен был пройти, родиться через кого-то. So no Hebrew woman wanted to be barren. И никакая еврейская женщина не желала быть бездетной. They wanted sons. Они хотели сыновей. So Hannah was a common woman. И вот Анна обычная женщина. A Hebrew woman. Еврейская женщина. Got married, вышла замуж, but no child. Но детей не было. Her husband got another wife. Ее муж взял другую жену, called Penina, которую звали Пелина. Финана. And Penan was getting pregnant and having babies every month. И эта Финана, она зачинала и рожала одного за другим детей. Every month. Каждый месяц. Every year. I said every month. Every month. Каждый месяц. Your friend is having babies every month. И вот твой друг, твоя подруга рожает детей каждый месяц. And you can't have even one. А у тебя даже одного нету. You watch her. И ты наблюдаешь за ней. Снова. And you're still here. А здесь, а у тебя ничего. 9 months again. Снова 9 месяцев, и она снова. You wake up, you see her. И каждый раз, когда проходишь, ты видишь это. You go to bed. Ты идешь в кровать. You dream of her. Тебе снится она. You wake up in the morning. Просыпаешься утром. You see her. Видишь ее. The most terrible thing. Это, наверное, ужасная вещь. Is to see someone else play with what you strongly desire. Когда ты видишь, кто-то просто играет с тем, о чем ты так страстно мечтаешь. I don't know if you've been there before, but I have. Я проходил через некоторые подобные вещи. That's why I identify with Hannah. Потому я сравниваю себя с Анной. У них других были 1, 2, 3, а она ни одного не имела. Their house was filled with Penina's children. Их дом был наполнен детьми Финаны. Matthew, Mark, Luke, John, Judas. Матфей, Марк, Лука, Иоанн, Иуда. All over the house. Полный дом. None was her own. И ни одного. От Анны. But she wanted one. Но она хотела. It's different if you don't want. Это другое дело, если тебе и не хочется. But it's painful. Но это больно. When what you want is everywhere, but it's not yours. Когда то, что ты так желаешь, везде вокруг тебя, но это не твое. And Penina was a wicked woman. И она Финана была нечестивой женщиной. When they're at home watching TV. Она была дома, смотрела телевизор. She will call Judas. Она, ты сидишь дома, смотрите, она зовет своих Peter. Мальчиков. Иуда, Петр. Tony. Идите сюда. Алексей. Алексей. Come. Иди сюда. Penina is sitting here. И Финана сидела там. Hannah is sitting here. Анна сидит рядом. It's a you. Она говорит, ты. Scratch this leg. А ну-ка, почеши мне ногу здесь. You. А ты?
Scratch this one. Эту ногу давай. You. Scratch here. Ты здесь мне почеши. The other one. Scratch here. Еще один там мне почеши. So Hannah is watching them every day. И Анна видела эту картину каждый день. Oh God. О Боже. Oh God. О Боже. What have I done to you? Что я еще не сделала? When was time to go for the yearly sacrifice? И когда приходило время ежегодного жертвоприношения? The husband gave her double offering. Муж давал ей двойную часть. He gave her double of what he gave Penina. Он давал Анне двойную часть того, что давал Финане. She said. И она говорила: I don't want. Мне не нужно это. I want a son. Я хочу сына. I don't want to be a loser. Я не хочу быть неудачником. Have you ever seen a tournament of two people? Вы когда-нибудь видели состязание двух людей? And one wins. Один из них выигрывал. And they leave the winner. И они брали победителя. They call the loser. А другого называли неудачником или проигравшим. And they give her something. И они дают ему что-то. That's a loser's trophy. Это есть такой, называется трофей лузера. Not good. Это не очень. I don't want a loser's trophy. Я не хочу получать награду лузера. The champion, the real cup is waiting for the champion. Все на самом деле ожидают увидеть настоящего чемпиона. And you take your trophy or whatever they give to you. Он берет свой настоящую награду или что бы там ни было. Hannah said. И Анна сказала: I'm tired of the loser's trophy. Я устала получать постоянно награду лузера. I want the winner. Я хочу победителя. And she came to church. Она пришла в церковь. And she sat right in front. Она села впереди. I'm sure before she used to sit at the back. Я думаю, она раньше всегда садилась где-то сзади. So she could walk away before the end of the service. Чтобы уйти немножко раньше. You know, one thing I've seen about God. Знаете, что я заметил? If you draw near to God, если ты приближаешься к Богу, he will draw near to you. Он будет приближаться к тебе. You determine the type of relationship you want to have with God. Ты сам определяешь те отношения, которые ты будешь иметь с Богом. However you want it, he'll give it to you. Чего бы ты ни хотел, чтобы он тебе дал. You want it from afar, ты хочешь, чтобы это было издалека? He will give it from afar. Он тебе издалека пришлет. You make the move. Если ты сделаешь движение на встречу, и он отреагирует. If you draw near to me, если приблизишься ко мне, I will draw near to you. Я приближусь к тебе. If you don't, I won't. И если ты не сделаешь этого, я тоже не буду. So she sat in front. Она села впереди. And they began to pray, whatever. И они начали молиться. And she began to pray. И она молилась так же. A major prophet. И один из великих пророков looked at her. Посмотрел на нее. And he said, и он сказал: You are drunk. Ты пьяная. That's a major prophet. Это великий пророк был. I don't know how Hannah was praying. Я не знаю, каким образом она там молилась. But I believe. Но я верю. That the prayer that must move the devil will first move you. Что молитва, которая заставит дьявола сдвинуться, сначала должна тебя самого сдвинуть. Even though prayer is spiritual, you must feel it. Несмотря на то, что молитва – это духовное действие, ты должен прочувствовать это. Because that spirit has to pass through a vessel. Потому что этот дух должен пройти через сосуд. You must feel it. Во-первых, должен быть наполнен. Away with lukewarm prayers. И теплой молитвой это невозможно. Она как-то вот так это делала. And the prophet said, "You're drunk." И пророк говорит: ты пьяная. Before she used to pray. А до этого она молилась вот так. Kawasaki. Kawasaki. Suzuki. Motorola. Samsung.
iPhone. That's what she used to be. She'd be looking at other people praying. Она смотрела, как другие молятся. It didn't work. И ничего не получалось. And it would never work. И никогда бы не получилось бы. She got tired of playing. Она устала играть. May you get to the point in God when you get tired of playing. Пусть у вас наступит момент с Богом, когда вы устанете от игры. So many Christians are playing. Так много христиан играют. You don't play with God. Не с Богом нельзя играть. Someone was asking me. Кто-то спросил меня. Please, who will win? Скажи, кто выиграет? Between Arsenal and Chelsea. Between Arsenal and Chelsea. Между Арсеналом и Челси. Бог тебе сказал уже? Я говорю, Бог не играет в игры. Богу не нужно играть в футбол. Бог слишком большой, чтобы наблюдать за футболом. Когда нации погибают, и враг устраивает havoc. Worldwide. И враг пытается посеять смуту по всему миру. You're talking about football. Мы вдруг говорим про футбол. God don't play games. Бог не играет в игры. When we realize that God is a serious God, Бог на самом деле является серьезным Богом. We stop monkeying around. Мы не должны просто играть в игры. Some people play with their tithe. Некоторые люди играют с десятинами. You find it hard to give God your tithe. И вдруг ощущают, как сложно отдать Богу десятину. Ты никуда не продвинешься в финансах, если, во-первых, не будешь посвященным в десятинах. Ты просто не можешь. Поэтому дьявол, пытаясь атаковать твои финансы, он первое, что сделает, заставит тебя не сдавать. Once you stop paying your tithe, как только ты перестал приносить десятины, the enemy takes tithe. Дальше уже твой враг начинает получать the эти десятины. Devil doesn't take 10%. Дьявол только не берет 10%. He's a wicked man. Он на самом деле нечестивый. He takes 95%. Он забирает 95%. Only God is faithful. Только Бог верен. Years, years, years of inflation. He has never increased tithe. Годы и годы и годы и годы инфляции он пытается понизить десятины. Still 10%. А 10% так и остаются 10%. 6,000 years 10%. Все 6 тысячелетий он всего лишь говорит 10%. For you to get into a strong financial position, the tithe issue must be settled. Чтобы вам занять стабильную экономическую позицию, вопрос десятин должен вообще не подниматься, он должен быть решен. You don't pay some and keep some. Вы не можете сказать, ну, часть принесу, а часть удержу. Can I tell you a secret? Могу сказать вам секрет? With God's money in your pocket, с Божьими деньгами в твоем кармане, he will not put money in that pocket. Он не положит тебе деньги в другой карман. Any pocket, любой карман, holding on to God's money, который держит Божьи деньги, в которых имеются Божьи деньги, will not attract the wind of prosperity. Он, Божьи деньги в твоем кармане не смогут открыть окна для твоего процветания. Don't play with God. Поэтому не играйте с Богом. Anna prayed. И Анна молилась. The prophet said, you are drunk. Пророк говорит, ты пьяна. And she said, I'm not drunk. Она говорит, я не пьяна. I have a pain in my heart. В моем сердце боль. There's something that's been breaking my heart. Есть что-то, что мое сердце разрушает. И я хочу, чтобы это закончилось. God is so powerful. Бог такой мощный. I pray today. И я сегодня молилась. That some things must stop tonight. И что-то сегодня закончится. Only five people said amen. Только пять человек сказали аминь. You don't hear a good word and keep quiet. Вы не можете услышать что-то сильно доброе слово и молчать. If you keep quiet when a word comes, it jumps over you.
И если вы будете молчать, то то, что было готово для вас, просто перескочит через вас. Это слово, это духовный принцип. Поэтому нужно быть бодрствовать и быть начеку. Потому что слово, которое Бог посылает для вас. Я всегда говорю, что духовные вещи, их нельзя, им нельзя научиться, их нужно поймать. Нужно поймать их. You've got to be spiritually sharp. Вы должны быть духовно острыми. Духовная антенна должна быть максимально выдвинута. Чтобы знать, когда это слово для тебя. And amen is what connects it. И аминь – это то, что соединяет тебя с этим словом. Amen means so be it. Аминь значит «да будет так». Many things happen when you say amen. Много чего происходит, когда ты говоришь «аминь». When the prophet looked at Hannah, когда пророк посмотрел на Анну, he said, он сказал, you're not drunk. Ты не пьян. You understood. Ты поняла. She was not drunk. Он понял, что она не пьяна. She was under pressure. Но она была под давлением. And she had to bring the pressure. И ей надо было это давление выпустить. To the he who is able to help her. К тому, кто был способен помочь ей. You know, maybe the reason why you people are not, you know, you don't want to be on, you're under pressure is because, you know, everything is working for you. Может быть, вы не чувствуете это давление, потому что у вас все получается. Somebody falls down. Кто-то падает. And faints. И что-то обрушивает. You dial a number, is it? Does it work here? You dial ambulance. Да, есть, когда кто-то упал, есть специальный номер, по которому вы звоните. Does it work here? Здесь тоже так работает. Does it work here? I'm asking you, no. Does it work here? If somebody thinks, huh? If somebody fall on the ground. If somebody is sick now, there's you call ambulance. Ну есть скорая помощь. Есть же номер, куда вы звоните, если вдруг кто-то заболел, упал. Да. Yes. But in Africa. А в Африке? In Nigeria. В Нигерии. No ambulance. Нету скорой помощи. So when you are dying. Кто-то падает и умирает. No number to call. Нет, не существует номера, куда можно позвонить. J-E-S-U-S. И-И-СУС. That's the number we call. Это номер, по которому мы звоним. America call 999. В Америке звонят 911. Africa call J-E-S-U-S. Африка звонит И-И-С-У-С. That's the difference. В том-то и разница. So you're quiet. Потому вы так тихо здесь. Hello. Алло. Hello. Алло. Is that 999? Это 911? There's an emergency here, please. Тут аварийная ситуация, пожалуйста. Please come. Ну, придите. И через две минуты приехали. Африка. Я запрещаю смерти. Иисус! Иисус! You see? Видите? That's the difference. Вот в чем разница. So you can afford to be quiet. Вы можете себе позволить сидеть тихо. We face the devil every day. Мы встречаемся лицом к лицу с дьяволом каждый день. Your neighbor is a witch. Ваш сосед может быть колдун. Every night she flies. И каждой ночью она летает. She comes to press you down. И она послана, чтобы подавить тебя. What do you do? И что тебе делать? You can't report to police. Ты не можешь сообщить об этом в полицию. You go to police and say, that man is a witch. Ты придешь в полицию и скажешь, вот там вот этот человек, он колдун. Police will say, whoa. А полиция скажет, ого. No. Нет. You remove sleep. Ты убираешь сон. And tell her, и говоришь ей, come tonight.
Приходи сегодня. Hey, come. Эй, выходи. I'm waiting for you. Я жду тебя. Witch. Колдун. Come. Иди сюда. Because. Потому что. Your strength. Твоя сила. Is your prayer. В твоей молитве. When you pray through. И когда ты получаешь прорыв. The next day. На следующий день. When the witch sees you. Когда колдун видит тебя. She will move her eyes. Или колдунья, она прячется и убегает. Because she understands. Потому что она понимает. The power within you. Что сила есть в тебе. That's why Europe is quiet. Вот почему здесь люди так тихо. America is quiet. Европа тихо ведет себя. Америка. You guys are quiet. Вы тихие. But we can't afford to be quiet. Но мы не можем себе позволить оставаться тихими. You know, Bartimaeus was blind. Знаете, Вартимей был слепым. And when he heard that Jesus was coming, и когда он услышал, что проходит Иисус, he said, "Can you show me where to sit, please? And I can't see." Он мне сказал, покажите мне, куда. Я не могу ничего видеть. Он не мог позволить, чтобы ему показали, где Иисус, потому что он был слепым. Он говорит, просто посадите меня там, где он будет проходить. Они показали ему, где сесть. Но дали предупреждение. Только не кричи здесь. And Bartimaeus said, "I promise you." И Вартимей говорит, обещаю. I will not shout. Не буду кричать. And then he says to himself. А сам себе сказал. He says to him, "Can you see?" Он спросил себя, ты можешь видеть? He says, "Yes." Он говорит, да. Okay. Его спросили, можешь видеть? Да. Can you see? Можешь? Yes. So you can see. А ему позволили сесть там. And you can see. А он спросил тех, кто рядом. Do you know, ты видишь? А тот говорит, вижу. Он спросил того, кто справа, а ты видишь? Он говорит, вижу. Do you know, I can't see. Он говорит, а знаете, я ничего не могу видеть. So, yes, we know, but keep quiet. Но он говорит, ну знаем, молчи. Okay. Хорошо. And Jesus is coming. Иисус подходит. And he asked them, и он спрашивает у них, who is that? Who's coming? I hear some noise. Кто? Я слышу тут шум какой-то, это кто? Says Jesus. Они говорят, это Иисус. It's Jesus. Иисус, хорошо. How will he know I'm here? Он подумал, как же он... Was asking himself, он сам себя спросил, как же он узнает, что я здесь? How will he know I'm here? Как он узнает, что я здесь сижу? Я не вижу. And these people say I should not shout. И эти люди сказали мне не кричать. If I keep quiet, и он молчал. And I'm blind, но я слепой. Then I'm stupid. Тогда я дурак буду. They can afford to keep quiet. Они могут себе позволить молчать. Because they can see. Потому что они видят. So. He cleared his throat. И тогда он прочистил горло, глотку. What are you doing? Not... Ты чё? Не, ничего. He kept waiting. И он ждал. He was hearing the sound. Слышал приближение звука. When he was getting close, и когда он услышал это, he began to shout, он начал кричать, Jesus, Иисус! Thou son of David, Сын Давида! Have mercy on помилуй me. Меня! Those that can see, те, которые могли видеть, began to rebuke him. Они начали его запрещать ему. Keep quiet. Замолчи. We warned you not to shout. Мы предупреждали тебя, чтобы ты не кричал. It was too late. Ну, слишком уже поздно. He shouted again. Он еще громче закричал. Jesus! Иисус! Thou son of David! Сын Давида! Amen! Помилуй меня! And Jesus stopped. Иисус остановился. Аллилуйя. Аллилуйя. The reason why you're calm. Причина, почему вы такие тихие. Is because everything is all right. Потому что все хорошо.
Is everything all right? А разве все на самом деле хорошо? I'm asking you. Я спрашиваю вас. Is everything all right? Все, всех все хорошо, да? So why are you quiet? Нет, да? А почему же вы тогда молчите? Why are you not crazy in the spirit? Почему вы не ведете себя по-сумасшедшему? Why are you not charging at the devil like a bull? Почему вы не атакуете дьявола? And you tell him to get out of my house. Так я говорю, уйди из моего дома. Lose my mind. Освободи мой разум. Let go of my destiny. Пусть моя судьба состоится. Do you know? Знаете ли? The only thing the prophet said was. Единственное, что пророк сказал. Oh, the Lord grant your desire. О, Бог исполнит желание твое. He didn't lay hands on her. Он не возлагал на нее руки. No word of knowledge. Не было слова знания. No, nothing. Ничего. He simply said. Он просто сказал. The Lord grant your desire. Бог исполнит желание твое. Because she was attentive. Потому что она привлекла внимание. She was expectant. Она ожидала. Amen. Аминь. She received the word. И она получила слово. She did not leave that service with a baby. Она не ушла с того служения с ребенком уже. But she left. Но она ушла with a word. Со словом. The reason why you never get a miracle is because you come to a service, you come and go without nothing. Потому что почему ты не получаешь своего чуда? Потому что ты приходишь и уходишь со служения. Ничего не имея в своем духе. Нет слова с тобой, не уходит отсюда. Distraction everywhere, so you don't hear what's going on. Происходят какие-то отвлечения, что-то, и ты пропускаешь, чтобы принять в себя это слово. Yes, yes, like that. И годы за годами так проходят. How did I know she got a word? Откуда она знала, что она... Откуда я знаю, что она получила то слово? Her countenance changed. Потому что все изменилось. There was no baby in the womb. У нее не было еще ребенка в чреве. But she knew. Но она знала. She knew. Она знала. It's over. Что все закончилось. I'm gonna be a mother. Я буду матерью. I know. Она знала. I know I'm gonna be a mother. Я буду матерью. I know I'm gonna be successful. Я знаю, буду успешной. I know I'm gonna be rich. Я знаю, буду богатой. I know. So I'm not looking at anything. Поэтому я ни на что не обращаю внимания. I no longer look at the size of my belly. Я не смотрю на размер моего чрева. I know. Я знаю. And truly, и на самом деле the baby came. Ребенок родился. Glory. Слава Богу. I prophesy to you. Я пророчествую вам. Your baby will come. Ваш ребенок родится. I said your baby will come. Я говорю, ваш ребенок родится. I said your baby will come. Я говорю, ваш ребенок родится. I said your baby will come. Я говорю, твой ребенок родится. Your baby will come. Твой ребенок родится. Who am I speaking to? Кому я говорю? Я не говорю сейчас о физических детях. That thing. То. Every man has something he's trusting God for at any point in time. Каждый человек, он в любой момент времени есть то, в чем он нуждается от Господа. And I came all the way from Lagos. И я приехал за полмира из Лагоса, чтобы сказать вам, God we serve is faithful. Что Бог, которому ты служишь, верен. He's the same. Он. He's the same. Он тот же. He's the same. Он тот же. He's the same. Он тот же. Yesterday. Вчера. Today. Сегодня. And forever. И вовеки. And I say, я говорю, as sure as Hannah got her baby. Так же точно, как Анна получила своего ребенка. That same God, тот же Бог, that gave Hannah a baby, который дал ребенка Анне, will give you, даст тебе your baby, твоего ребенка, your miracle, твое чудо, your next level, твой следующий that уровень. Same God, тот же самый Бог, will be God to you, будет Богом твоим. And soon, и на самом soon, деле, soon, скоро, you shall testify. Скоро ты получишь это. You shall testify. Скоро ты получишь. I said you shall testify. Скоро ты будешь.
будешь свидетельствовать. Tell your neighbor, I shall testify. Скажи своему соседу, я буду свидетельствовать. I shall testify. Я буду свидетельствовать. You will testify. Ты будешь свидетельствовать. You will testify. Ты будешь свидетельствовать. Алама мамакатая. You will testify. Ты будешь свидетельствовать. Your story has changed. Твоя история изменится. Tell somebody, my story has changed. Скажи кому-нибудь, моя история изменится. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ayakama Santa Ramba Katande Robra Katangere Bashaka. Your baby will come. Твой ребенок появится. Your baby will come. Твой ребенок появится. Your baby will come. Твой ребенок появится. Somebody shout. Кто-нибудь закричите. He hasn't changed. He hasn't changed. Он не изменился. And he will not change. И он не изменится. Tonight is a night. Сегодня тот день. That he will solve. Когда он. Long time issues. Когда он решит долгосрочные проблемы. Oh, you didn't hear what I said. I said tonight is the night. Вы слышите, что я говорю? Я говорю, сегодня тот день. He will bring. Когда он разрешит, he will change. Он изменит все. Long time issues. Проблемы, которые существовали долгое время. Shout, my time has come. Закричи, мое время пришло. Shout it louder. Еще громче закричи это же. Say, devil! Скажи, дьявол! In the name of Jesus! Во имя Иисуса! Let me go! Отпусти меня! My time has come! Пришло мое время! She gave birth. И она родила. People say she won't have a baby. Люди говорили, что у нее не будет детей. But the devil is a liar. Но дьявол обманщик. That miracle will come. Это чудо наступит. Do you know that one baby? Вы знаете про этого ребенка? Nobody knows the name of Penina's children. Вы знаете, сегодня никто не помнит имена Финаниных детей. But that one. А про того. That one. Про того. Hallelujah! Hallelujah! Can I give you one secret? Открою вам один секрет. Anything delayed is special. Любая задержка по причине. You didn't hear me. Вы не услышали. Anything you don't get when you want. Все, что ты не получаешь, когда ты хотел. Is special. Это что-то особенное. I wish your heart, your spirit heard me. Я хотел бы, чтобы ваш дух услышал меня. Anytime. Каждый раз. You want something. Когда ты чего-то желаешь. And you don't get it. И ты не получаешь. When you want it. Тогда, когда ты хочешь. That's a sign. Это знак того. That that thing. Что эта вещь. Is not ordinary. Необычная вещь. It is special. Это особенное что-то. Check the Bible. Посмотрите. All the women, все женщины, that had delayed childbirth,
у которых была задержка с рождением детей. Все рожали. Рожали особенного человека. Поэтому не сходите с ума, когда что-то вдруг не происходит. Потому что, когда твое время придет, чудо наступит. И она несла этого ребенка. И она сказала, я та самая женщина. Та женщина, которая плакала. Несколько месяцев тому назад. I was specific to God about something. И я умоляла Бога о чем-то. This child. И это дитя. Is the evidence. Свидетельство. Of my cry. Моего плача. Amen. Oh my God. This is the evidence. Этот ребенок является свидетельством. That day I was praying. You said I was drunk. Тогда я молилась, и ты сказал, что я пьяная. Because I wanted this. Но я так хотела ребенка. There are some things you cannot get until you get crazy. Есть что-то, чего ты не получишь, пока не будешь вести себя как сумасшедший. Tonight. Сегодня. You will not forget tonight. Ты не забудешь этот вечер. I can tell you one thing. Одну вещь скажу. Hannah. Анна. Can tell you. Может сказать тебе. The exact place she stood. Точно то место, где она стояла тогда. When she was crying. Когда она в тот день молилась. There are some places in life you will never forget. Есть некоторые моменты в жизни, которые ты никогда не забудешь. I want you to note where you are sitting today. Я хотел бы, чтобы ты запомнил, где ты сидишь сегодня. Note where you are sitting. Просто запомни, где ты сейчас. Note the exact point. Просто ту точку, где ты сейчас Because находишься. Very soon. Потому что очень скоро ты придешь сюда, вернешься, чтобы засвидетельствовать, что я помню, когда я там стоял. Вот то место, где я стоял. Когда я взывал и плакал Господу. И Он услышал меня. И Он утер слезы мои. И Он послал мне мой прорыв. Махаша. There is breakthrough in the air. Здесь просто такой чувствуется прорыв в атмосфере. Маранака махакатаня. If you're sensitive in the spirit, you will feel that. Если вы чувствительны в духе, вы можете ощущать это прямо сейчас. Something is up. Can I get somebody on the keyboard and somebody on the drums? Кто-нибудь играйте. Кто-нибудь играйте на барабанах и на пиано. Don't let this moment pass you by. Пусть этот момент не пройдет мимо вас. There is some, this is a Kairos moment. Есть что-то здесь. This is a special moment. Это особый момент. Come on, somebody. Кто-нибудь. Come on.
На ногах. With your two hands above your head. Давайте все встанем и поднимем обе руки над головой. That's a mark of surrender. That's what it means. Это обозначает сдачу. Anytime you have your hands above your head. Когда руки над головой. You are saying to God. Ты говоришь Богу. I can't do anything without you. Я ничего не могу делать без тебя. I have nothing. У меня ничего нет. Only you can help me. Только ты можешь помочь мне. I'm like Hannah tonight. Я как Анна сегодня. I call this night Hannah's night. Я называю этот вечер сегодня, это вечер Анны. Only the spiritual Hannahs will get a miracle. Только духовные Анны получат свое чудо. I don't know what you've been trusting God for. Я не знаю, во что ты веришь Богу. But thank God you're here. Но слава Богу, что ты здесь. You will get it. И ты получишь это. Shout amen! Закричи аминь! Shout it from your belly! Закричи из твоего чрева! Аминь! Позвольте сказать вам одно откровение. The Bible says, Библия говорит, don't forsake, don't forsake the assembling of yourselves together. Не забывайте собрание ваше. You know why? Знаете почему? It's difficult. Потому что сложно. To pray like this. Такой молитвой молиться. When you're alone. В одиночку. It's almost impossible. Это почти невозможно. So you don't miss this opportunity. Поэтому не пропускайте подобную возможность. There is something that happens when there's a corporate anointing. Есть что-то, когда есть такое общее помазание, которое приходит. So you cannot afford to keep quiet. Вы не можете позволить себе молчать в такой момент. Because when you are alone in your house. Потому что когда ты сам дома. You pray. Ты молишься тихо. You don't want to disturb your neighbor. Ты не хочешь беспокоить соседей. Some people don't want to disturb their husband or their wives. Кто-то может не понять и муж, жену или
But in this place. Но в таком месте. Nobody's gonna tell you you're shouting too much. Никто не скажет тебе, что ты слишком много кричишь, потому что это дом Божий. It's your father's house. Это дом твоего отца. There's nobody to tell you to shut up. Никто не скажет тебе замолчи. Even ushers don't have the right. Даже у ашеров нет такого права. When an usher tells you keep quiet, tell him get out. Когда ашер скажет тебе замолчи, скажи ему иди отсюда. That's the reason why we come together. Вот почему мы собираемся вместе. You can't fight this thing alone. В одиночку вы не можете выиграть эту войну. Listen. Послушайте. The devil does not go alone. Дьявол не ходит один. There's nobody that has only one demon inside of him. Нет ни одного человека, у которого был бы только один бес. No. Нет. They go together. Они идут вместе. Legion. Легион. 6,000. 6,000. Inside one body. В одном теле. You will try to go alone. А вы стараетесь пройти в одиночку? It will crush you. Это раздавит вас. The kind of prayer you pray here, you can never pray at home. I can't pray like this at home. Такая молитва, какой мы можем молиться здесь, мы не сможем молиться дома. Not always. Не всегда. So let's seize the moment. Поэтому давайте использовать момент. Forget about who you are. Неважно, кто ты. You can never get to a point in your life. Ты никогда не достигнешь определенного момента в жизни. When there's nothing facing you. Когда у тебя ничего не стоит на пути. There must be always something. Всегда будет что-то. The only time there'll be nothing is when you're gone. И единственное, когда перед тобой уже никаких преград не будет, это когда ты уйдешь с этой земли. Пусть Бог наделит вас этой молитвой. Пусть Бог наделит вас этой энергией для молитвы. Пусть Бог прикоснется к вашему духу. Пусть Он разбудит вас. Пусть оживи в духе. Где бы ты ни был. Где бы ты ни был. Close your eyes. Закрой глаза. Shut your eyes. Закрой глаза. Yeah, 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 ye
Не аплодируйте. Holy Ghost! Дух Святой! Move. Двигайся. Move, Holy Ghost. Двигайся, Дух Святой. Я вижу ангелов. Высвобождаю ангелов, которые разрубят цепи, которые снимут проклятие во имя Иисуса. Break every ancestral covenant. И пусть всякий завет будет разрушен. Break every hindrance. И пусть всякое препятствие Release будет every разрушено. Prisoner. Выпусти всех измученных на свободу. This is your moment to be free. Это ваш момент, чтобы получить свободу. From your heart, cry to the Holy Spirit. От всего сердца возопите к Духу Святому. Don't pass me by. Не пройди мимо. This is my moment. Это мой момент. I need you now. Я нуждаюсь в тебе сейчас. I need your intervention. Я нуждаюсь в тебе сейчас. You must change my story. Моя ситуация изменится. You must change Ты изменишь my testimony. Мою историю, мое свидетельство. I need that miracle. Я нуждаюсь в этом чуде. Like Anna, как Анна. A visible miracle. И это момент для меня. In my business. In my business. В моем бизнесе. In my home. В моем доме. In my ministry. В моем служении. This is the time to commune in your spirit. Это время, когда ты можешь получить это. Ты можешь быть громким в своем духе, из духа взывать, из духа молиться, to come, чтобы Дух Святой двигался. I want something.
Потому что ты что-то желаешь. Do it, Lord. Сделай это, Господи. I believe. Сделай это. You tell that sickness it's over. Скажи той болезни, которая у тебя, что время закончилось. It will obey you. И она будет повиноваться тебе. I command every sickness that has defied medicine. I command it to be healed in the name of Jesus. Я повелеваю сейчас всякой болезни быть исцеленной во имя Иисуса. Видите, я вижу нечто. I see something like a covering. Я вижу нечто как покрытие. Покрывало. Сейчас покажу. In the spirit. В духе. I see something like this. Я вижу что-то подобное этому. The devil has put a covering. Дьявол поставил это покрывало. And the reason for this covering. И для одной причины. Is for you. For you not to be seen. Чтобы ты не мог ничего видеть. You've been laboring and laboring, but you do not know there's a covering in the spirit. Трудитесь и трудитесь, но не видите, что завеса у вас перед глазами. This covering cuts you off from every help and every source. И это покрывало обрезает любую помощь и любой источник, который для вас приготовлен. This covering makes you not to even see where you're going. Это покрывало не дает вам видеть, куда вы движетесь. So you're constantly stumbling and falling and stumbling. И вы постоянно притыкаетесь и It's падаете. Not your fault. Стоите на месте. You это cannot see. You are covered up. Не ваша вина, потому что это покрывало наложено на вас. But tonight, но сегодня, as we are praying, после этой молитвы, I saw the angels, я видел ангелов, picking it up, снимающих эти покрывала. Say after me. Повторите за мной. Every power. Всякая сила. That covered my glory. Которая закрывает мою славу. Catch fire. Сгори в огне. Every power. Всякая сила. Covering my glory. Закрывающая мою славу. Burn in the name of Jesus. Гори во имя Иисуса. Pray that prayer now. Молитесь сейчас этой молитвой. Every power. Каждая сила. Covering my glory. Закрывающая мою славу. Catch fire. Сгори в огне. Listen. Слушайте. There's more. Еще есть что-то. It's not just covering your glory. Это не только закрывает вашу славу. It's covering your business. Закрывает ваш бизнес. It's covering your ministry. Закрывает ваше служение. It's covering everything important in your life. Это закрывает все, что для вас в жизни важно. That's why you're not able to move forward the way you should. Почему ты не можешь двигаться дальше с того места, где находишься? If something is covering me. Если что-то меня закрывает. I don't know where I'm going. Я не понимаю, куда я иду. I may fall. Я могу упасть. Because I'm covered. Потому что я закрыт. When your business is covered in the spirit. Когда в духе твой бизнес закрыт. Nothing comes in. Ничто не произойдет. You're stagnated. Вы стагнируете. But please bear with me. Но, пожалуйста, a few more minutes. Еще пару минут побудьте со мной. Let's lift up. Давайте снимем это все. Every covering. Пусть любое in every area of your life. Что бы это ни было в вашей жизни. Tonight, сегодня. Let's lift up. Давайте снимем это. Let's command to burn. Давайте повелим тому, чтобы это сгорело все. Каламасакама. Let it burn. Пусть это сгорит. Anything covering my
my family. Все, что закрывает. Cover my prosperity. Тебя пусть это закроет. Cover my health. Все, что закрывает здоровье. Cover my glory. Закрывает славу твою. Cover my progress. Закрывает прогресс. Да сгорит в огне. Is restored. Ваша слава восстановлена. That veil has been taken off. Эта завеса снята. You will see. И вы получите, вы увидите. The difference. Разницу. You will see it. Вы увидите это. You have crossed the line. Вы пересекли ту линию. I said you have crossed the line. Я говорю, вы пересекли ту черту. I see it. Я вижу это. I see your breakthrough. Я вижу твой прорыв. I see your breakthrough. Я вижу ваш прорыв. I decree your breakthrough. Я провозглашаю ваш прорыв. Realize your breakthrough. Реализацию вашего прорыва. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. You know, you're very creative, but I'm seeing you rising. Ты знаешь, ты очень творческая личность, но я вижу твой подъем. I'm seeing you going up. Я вижу, как ты поднимаешься. I'm seeing your name. Я вижу твое имя. Everywhere. Повсюду. Come, please. Подойди сюда. I'm seeing your name everywhere. Я вижу твое имя повсюду. I'm seeing you lifted. Я вижу, как ты поднялась. Beyond your dreams. Сверх твоих мечтаний. May God grant you. Пусть Бог исполнит. This grace. Тебя этой благодатью. May God grant you this grace. Пусть Бог исполнит тебя этой благодатью. May you be lifted. Чтобы ты поднялась. Макамудакага. May God enlarge your mind. Пусть Бог расширит твое сознание. Yes. Ideas, ideas. Идеи, идеи, идеи. Bless you from my belly. Благослови. Bless you from my calling. Благослови ее в ее. Bless you from the grace of my. Благословляю в благодати тебе. Lift your hand up. Подними руки вверх. Look up. Смотри вверх. Your help comes from up. Для тебя приходит, твое приходит для тебя сверху. He is your God. Потому что Он твой Бог. Your name is holy. Твое имя свято. You are so holy.
Ты так свят. I call you holy. Your name is holy. Holy you are. And holy you be. If you're feeling warmth in any part of your body, just raise your hand up like this. Если вы чувствуете тепло в любой части вашего тела, поднимите руки там, где вы есть. If you feel warmth, вы чувствуете тепло. I can't lay hands on you, but if you feel the warmth, вы чувствуете тепло. Я не буду возлагать руки, но чувствуете в себе тепло. Поднимите. There's a reason why. Есть причина для этого. There is a, there's something that God wants to deposit in your spirit. Есть нечто, что Бог желает вложить в вас, в ваш дух. Holy Spirit, Дух Святой, I seal this miracle. Я запечатлеваю это чудо. I seal it. Я запечатлеваю with это the power силой in the blood силой of Jesus Christ. Иисуса Христа. I seal it. Я запечатлеваю это with the power силой in the blood в крови of Jesus. Иисуса. And the people who believe said amen. И люди, которые верят в это, да скажут аминь. This will be your best year. Это будет ваш самый лучший год. This will be your best year. Это будет самый лучший год. I said this will be your best year. Я говорю, это будет самый лучший год. God has reversed what the devil planned. Бог развернул все то, что дьявол планировал для вас. The devil wanted you to curse 2016. Дьявол желал, чтобы 2016 год был для вас годом проклятия. That was the plan of the devil. Это был план дьявола. For some of you, it is I curse this year. Для у некоторых из вас были эти мысли, что это год проклятия. But the Lord has changed. Бог развернул все это. And I decree, и я провозглашаю, that this will be your best year so far. Что это будет лучший из всех твоих лет твоей жизни. Spiritually, духовно, financially, финансово, and all around, и во всем остальном. You will rise and you will prosper. Ты поднимешься и будешь двигаться дальше. And the lines that could not fall in place will fall in place. И то, те, то, что в твоей жизни не совпадало, в конце концов совпадет. It's gonna get darker outside. Don't look outside. И когда будет мрак сгущаться снаружи, не смотри туда. Economies are gonna keep coming down. Потому что экономика все будет больше опускаться. But you will keep going up. Но ты будешь подниматься. That is something called the principle of wealth transfer. Есть нечто, что называется принципом передела богатства. Strategically position yourself for wealth transfer. Стратегически помести себя в область передела богатства. The wealth of the sinner is laid up for the just. Потому что богатство нечестивых сберегается для праведника. Let hope come alive again. Пусть надежда снова оживет вас. Walk with a spring and walk with faith and hope. Работай с этой верой по-новому. And know и знай, that the best is about to happen. Что самое лучшее вот-вот произойдет. Ah, the best is about to happen. Это вот-вот произойдет. I don't know what it's gonna be. Я не знаю, что это будет для Maybe тебя. Tomorrow. Может, завтра. Maybe next week. Может, на следующий Maybe next month. Может, следующий месяц. Just a phone call. Но от Бога это будет. Just a text message. Это может текст прийти. Just an email. Просто электронная почта. Will change your life. И это перевернет твою жизнь. Shout amen! Закричи аминь! Not too long. Не так много времени пройдет. It will shock you. Тебя это шокирует. And you will remember today. Я говорю, не так много времени пройдет. You remember? You remember? Помните?
When I brought my chain out like this, you remember? Помните, когда я принес цепочку эту? The day he brought his chain out. Когда мне принесли эту цепочку? His cross out. Этот крест. You must remember tonight. Вы помните, вы так же, как я сейчас вытащил эту цепочку, вы запомните этот конкретный вечер. Вы будете четко помнить этот вечер. И знать так ясно, как я знаю свое имя. Я знаю. Аминь. Мы можем так всю ночь продолжать. Но надо останавливаться. Я чувствую славу. There is glory. Здесь слава in new generation. В новом поколении. There is glory. Есть слава in new generation. В новом поколении. There is glory. Есть слава in new generation. В новом поколении. Holy Ghost, I give you the glory. Дух Святой, я воздаю тебе славу. For every life you've turned around. За каждую жизнь, которую ты развернул. For every captive you have released. За каждого измученного. For every prison door you have opened. Ты высвободил. За каждую дверь темницы, которую ты открыл. I give you all the glory. Я воздаю тебе всю славу. For the testimonies that will come. За свидетельства, которые придут. By reason of your faithfulness. Из-за того, что ты верный Бог. And our obedience. Из-за нашего послушания. In the name. Во имя of Jesus Christ. Иисуса Христа. Amen. Аминь. Спасибо тебе. Давайте приготовьте хорошую жертву сейчас. Если вы давали обещание на утреннем служении и вы взяли сейчас это с собой, возьмите в руки. Если те деньги, которые вы обещали пожертвовать на утреннем служении, hold it, let's pray. У вас возьмите в руки и будем молиться. Your breakthrough has come. Твой прорыв наступил. You don't believe me. Вы мне не верите? Your story has changed. Ваша ситуация изменилась. Your song, you will sing a new song. Ваша песня также. Вы будете петь новую песню. You will dance a new dance. Вы будете танцевать по-новому. You will dance a new dance steps. Вы будете танцевать по-новому. He has put a song in your heart. Он пошлет песню в ваше сердце. You will dance like Miriam. You will sing. Вы будете как Мариам танцевать и петь. I will sing of the mercies of the Lord forever. I will sing. Буду петь о милости Господней. I will sing of the mercies of the Lord forever. Буду петь о милости Господней. Of the mercies of the Lord. И всегда буду петь об этом. Glory. Слава. Weeping is over. Стенание и плач закончились. Joy has come. Радость приходит. Can you shout a big amen? Можете закричать аминь? Father, bless those Отец, благослови offerings and the seed, эти жертвы, это семя, the vows, the pledges. Все обещания. Let the atmosphere пусть эта атмосфера bring prosperity in the name of Jesus. Принесет процветание во имя Иисуса. Bring breakthroughs in the name of Jesus. Принеси прорыв во имя Иисуса. May the Lord accept your offering. Мы принимаем эту жертву. And show himself strong on your behalf. Прими ты эту жертву и покажи себя добрым Богом ради них. Victory is yours. Потому что битва заканчивается и приходит победа. Аминь. Go ahead now. Пустите корзины. I only sing by the Spirit. Я пою в духе. Эй! Эй! My God is good, oh! I want to teach you a song. Я вас хочу научить эту песню. Okay? Хорошо? He says, эй!
Она говорит, эй. Say it. Говорите. Эй. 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 Good. My God is good, oh. You know what it means? My God is good. Это значит, мой Бог добрый Бог. My God is good, oh. He give me double. Он дает мне двойную порцию. My God is good, oh. My God is good, oh. My God is good, oh. Он дает мне двойную порцию. He give me double. Give me double. He give me double. He give me double. He give me double. Listen. Listen. Слушайте. My God is good. My God is good. He give me double. He give me double. He give me double. He give me everything. Not double, double. Not double, double. Everything. Not double, double. Not double. Everything. Not. Sing it. Double, double. Not double. Not double, double. Not double, double. Hey, my God is good, oh. Hey, my God is good, oh. Come on. All your blessings are double in the name of Jesus. Все ваши благословения двойной порцией во имя Иисуса. Shout amen. Закричите аминь. I release blessings of prosperity. Я высвобождаю помазание, процветание. Every life here. Жизнь каждого человека. Curse every curse. И я проклинаю всякое проклятие. И высвобождаю от этого проклятия нищеты, процветание и успех и жизнь. И новые территории. Во имя Иисуса. Can I get somebody shout amen just three times? Go. Может кто-то закричать три раза аминь?
Давайте подарим большие аплодисменты. Это что-то было нереальное. Аллилуйя! Сегодня уникальный день. Утром Ансельмо да Бука напугал нас смертями, но вечером какое пришло великое торжество, а? Это полнота Евангелия. Огромное спасибо, братья и сестры. Это великое торжество. Вот такие молитвы, вот такие служения, они меняют духовную атмосферу не только в твоей судьбе, в городе, в стране и в народе. Амен. По молитве их поколебалось место, где они были собраны, и они все исполнились Духа Святого и говорили Слово Божие с великим дерзновением. Халлелуйя! Сегодня у нас был великолепный мастер-класс. И давно уже таких потрясений не было. Я думаю, ну сколько стоять можно? Сколько нужно? Спасибо, из тебя хороший коуч, хороший тренер получается. А и нас будет сборная. Хорошая сборная. Братья и сестры, после таких молитв внимательно следите за переменами. Они будут от 100 пудов. Вот вы увидите и в доме, и в деньгах, и в друзьях, и на работе, и в служении, везде. Потому что Бог отвечает на такие молитвы. Аллилуйя! Потрясающая мысль. Все, что ты получаешь не вовремя, оно будет играть историческую роль в твоей жизни и в жизни окружающих людей. Амен. Детей Финаны не знаем никто, хотя он и приплел Алексея туда. Но, а вот сын Анны, это пророк Самуил, о котором узнал весь народ. Поэтому то, что будет рождаться, это будет великим благословением, которое повлияет на историю вокруг тебя. Халлелуйя! Воздайте великую славу. Халлелуйя!